Европейского Союза. Так, вы кто Я уже показывал. А пресса какая? А пресса? А пресса? Покажите, пожалуйста, мы, мы вас кто не против, так да. да? Да. а вы кто, девушка? Кто? Он пресса. показывает. Я не знаю ничего. А -то? Вчера а показывали. Владимир. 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 Владимир Громадский телебачение. Я, Я хочу обратиться к новому министру МВД. Он Почему нелегитимный. Вашему? Это Миллионный раз. Во-вторых, во во-вторых, во во секундочку, можно? секундочку, секундочку, Абаков распустил, короче, Беркут. Это раз. Во-вторых, короче, они их там признали, короче, нелегитимными, жестокими, короче, подают, короче, гадский трибунал. Это два, третье. Хочу, короче, заявить, короче, потому что не один. Круче, милиционер, круче, которых они предали, аваков, которые они признали, короче, их унижали, ставили их на коленников, жгли, убивали. Вы думаете, короче, вот эти сотрудники милиции будут их охранять? Вооруженных наркоманов? Оружием? Если думаете, то что оружие взяли, то что это да, что у вас? Власть?

А вы все искажаете, искажаете. прямой эфир, чтобы он искажать. Мы должны жить в мире, ура! Севастополь, Крым, Россия! Россия! Севастополь, Крым, Россия! Вчера попытались, если не мы попытались, а Верховный Совет Крыма пытался провести чтобы что эта сессия не могла набрать ворума, вор, то есть чтобы сессия не могла набрать 51 карточку. Их не набиралось 51 да, карточку, да, потому что кворума не, не было. было. И, и, и только вечером было. поздно, мы ну будем, будем считать, считать, что, нас что нас брали эти карточки. карточки. Вот так, так будем так так считать. По большому счету депутаты Верховного Совета Крыма, которые при прошлом руководстве стали депутатами от партии регионов, 82 человека, они легко могли решить любые вопросы здесь. Но, Но они не просто не ходят, не ходят на сессию. А почему не ходят? Не Понятное дело. дело. Есть, есть страх перед тем, что Но вдруг оранжевая верха, это шиши вверх возьмет, вверх. Вверх. тогда застекросят. То есть они, они сегодня, есть с народом, не с народ, вами. Вот, Позор предателя! Позор предателя! Позор предателя! Крымчане, внимательно всмотримся в герб нашей республики. Там четко написано в единстве наша сила. И мы должны держаться все вместе, все до единого. Если мы граждане Украины, мы никуда никого не призываем. Мы стоим за Крым в составе Украины и требуем нам вернуть нашу Конституцию в 1992 года. Слава Украине! слава Крыму! Я просто хотел. А я... Значит у нас погибли люди. У нас погибла женщина здесь в дорогие привычки. Когда началась эта дата погибла хорнева Валентина. 60. Я точно не скажу 65 лет. К сожалению, я не знаю второго человека фамилию. Похороны состоятся завтра. Там, неделя называется «Новое правительство работает». Дайте этому правительству сформироваться, и пусть оно себя покажет. Наша миссия – поднимать дух народа, что если сюда сунутся, мы должны выйти защитить свой Крым. Вот это наша миссия. И в данном случае мы будем смотреть, а как ведется Решительное оно или нерешительное? Вот, вот наше народное мнение должно быть. А принимать Люба! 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 А принимать решение за Верховный Совет Крыма, ну здесь ничего мы будем людей смешить. Мы не полномочны принимать решение за Верховный Совет Крыма.